но он вообще играет за сборную и был в 2008 году признан лучшим молодым футболистом Чехии Но внимание это Денис идет в поворот но надежен Саслан Джанаев Не думаю, что какое-то более интересное продолжение было сейчас у Денисова. Атака такая спонтанная получилась. Наверное, действительно правильно все было сделано. Нужно бить поворотом Тем более учитывая свойства вот этого совершенно безумного мяча которые опробуют перед чемпионатом мира футболисты. Надо бить поворотом. Полетьте на ваш экранах 51 год, известнейший тренер, два раза признавался лучшим тренером в Италии в 2006-2007 году и успехов добивался клуб Путинеза под его руководством, но и особенно Рома. Особенно Рома три раза подряд в второй чемпионате. Тише, а нельзя вот. Но один раз там просто пятого места на второе из-за скандалов контрагентов и более 10000 но так или иначе или на второе место части в лиге чемпионов э -э, да не врывался штрафнул падал сухинов проигнорировал это падение а и денисов денисов разворачивается его очень активно атакует отошедший назад олег единственный гол в матче первого тура в Крыме. Подключился в атаку Губачан. Губачан идет в центр и выстреливает. Выстреливает мощный удар словацкого защитника.